Ты знаешь, сколько он из-за меня страдал. И все равно он выбрал тебя. Он любит тебя, Эм. Я хотела бы, чтобы все было иначе, Нолан. Прости. Что мне делать? Твоя необходимость все и всех контролировать держала меня в изоляции тогда, когда это было не нужно. Я не могу выключить эмоции, я же тебе не робот. Я человек. Но, Эм, все, чего я когда-либо хотел, по правде, это дружбы. Мне жаль, Нолан. Я многому у тебя научился, Эм. Мы отличная команда. Слушай, нельзя закрывать на это глаза. Я за тебя очень волновался. На что надеяться мне? Не говори так. Время, проведенное с тобой, дало мне цели. 2 года назад я и представить не могла, что у меня будет настоящий друг. Позволь помочь тебе. Порой тяжело увидеть то, что у тебя перед глазами. Я знаю, что тебе нелегко. Чувствую себя виноватой. Знаешь, я вспоминал первую ночь в доме у пляжа. В ту ночь я тоже предложил тебе помощь. Ты сказала, что это меня не касается. Доверься мне. Я тебе доверяю свою жизнь. Я беспокоюсь за тебя. Что случилось? Твоя ложь наконец-то обожгла и меня. Смотри на меня. Я знаю, что тебе больно. Эмили, 4 года я считал, что я часть чего-то большего. Она будет с тобой навеки. Одолжишь мне ее на один танец? Мне будет тебя не хватать. Я многому тебя научил, кузнечик. Знаешь, это правда, Нолан. Нолан, прекрати! Ты прав. Извини. Я тебя не оставлю, Нолан. Я тоже тебя люблю. Мне надо разобраться в этом самому. Я переживу. Обещаю. Спасибо, Нолан.